Блин, мне очень мало бензина. Блин, как от него уехать? От них, то есть. Помогите! У меня нитро есть. Точно, у меня же есть бензин в багажнике. Быстрее достаем! Заправили, все, уезжаем! Всем привет, ребята, с вами Спецневичка. И я уезжаю от Хаги-Ваги Сиреноголового. Надо уехать отсюда, я вам. А давайте бункер сделаем. Вентиляцией. Вот тут машинка моя будет стоять. Так мы все пролезли, чтобы не видели они. Секретный бункер. Я их убью. Только мне надо кое-что в телефоне запрограммировать, чтобы они сначала пришли, а потом я их убил. Так, я взял с собой все необходимые вещи, которые мне могут понадобиться. Так, это кресло лучше поставь. Будет стоять вот тут вот. Компик сейчас поставлю. Вот. Так, вот. И компьютер. И 2 компьютера. Вот такой ноутбук. И еще один. Сейчас. А то за мной, правда, они бежали со всей мощи. Вот, все, я поставил. Холодос. Сейчас поставим, чтобы можно было питаться. Так, сейчас его найду в своем поиске. В поиске предметов и бытовых. Так. Вот холодос. Ставим его сюда. Нам еще нужна стиральная машинка. И она ушла! Блин. Ох, тяжелая она была на самом деле. Телек. Вот. Повесим. Блин, у меня какие-то картинки перед глазами. Так, я смотрю. YouTube, немножко я отдохнуть. Вау, вот этот чувак богат. Я YouTube смотрю. Не мешайте. Смотри. Вот этот видео. Ладно, все, убираем телефон. Блин, повыше сделайте. Стол надо убирать, когда я буду хотеть садиться. Ну а тут последнее будет это. Я сейчас покажу. Вот картина. Это на самом деле мои хейтеры. Ладно, я посмотрю. Блин, они уже идут. Надо уже программу писать. Так, достаем. Так, и еще вот это. Ах, точно, Хаги-Ваги уже когда-то умер. Ой, блин, он вернулся, он меня убил, я сдох. Блин, все.
Хорошо то, что у меня 2 жизни. А, точно, у меня есть нитро, я же могу летать. Я вернусь к нему и убью его. Извините. Так, иди сюда, малыш. У меня же нитро есть. И винтовочка. А где ты? А, вот он. Так, иди сюда. Было написано по программе, его самое слабое место — это лицо. Да умри ты уже. Да. Стреляем по голове. Все, я его убил. Yes! Так, подобрал его шкурки. Я пойду дальше писать программу. Пип. Все, появилась мина. Но у нас появляется еще несколько жизней. И сейчас все головы появятся до этой мины. Блин, он не взорвался. Надо его из мощной пушки как следует отфигачить. Пью. Ах ты, мою базу забрал, бездельник. А он ко мне идет, он приближается. Да. Yes, я его убил. Все, аккуратно. Ай, блин, мои уши. Все, я пойду дальше на свою базу. Там еще какие-то монстры должны прийти. Сейчас джетбак закончится. Блин, они на это место, наверное, придут. Так, все, залез. Когда это зеленка. Все, у меня это последняя жизнь, по-моему. А ну иди сюда, зеленка. Я тебя буду так называть. Пиу. Отойди от меня. Фух. У меня последняя жизнь осталась. Так, надо посмотреть. Да, это последняя. Ну и монстров как раз нету. Блин, спавним одну. Сейчас должен прийти таракан. Я таракан. О нет, он в мой дом сейчас зашел. Это таракан. Иди сюда. У меня все-таки он не закончился. Все, типа как идем убивать таракана. Фух, убили таракана. Все, можно уезжать. Так, делаем свою штучку. Там уезжаем! Они за мной еще! Целой толпой, блин, она застряла! Тяжеленькая. Все, всем пока!